Джельсамина, ты превратился в сущ маленького зелененького человечка, живущего в одном из рогов на моей голове, питающегося моей психической энергией и мыслями о тебе. А другой ты живешь в соседнем роге и тоже обратился сущью зеленого цвета. Я все думала, как это у быков и оленей вырастают рога на голове. А вот теперь на очереди я вместо ангельских крыльев вырастила рога. Ну что же, время собирать и время разбрасывать. Бывает время для крыльев, дельфинов и бабочек, а бывает и для рогов. Хорошие крепкие рога вырастила с вашей помощью за последние годы. Но пришла весна 2020, время, как известно, всеобщего обновления, обнуления. Вот и я тоже стукнулась озимь и обратилась прекрасным пятнистым оленем. Я сбросила тяжелую ношу, свои огромные ветвистые рога, вместе с жильцами. О, Джельсамина! О, Джельсамина!